Итак, всем привет! С вами Мэтт Чубырев. Это новый видео по FIFA Mobile. И видите, вышел новый игрок месяца. Я думал, что там есть какая-то закономерность. Но оказалось, что ее нет. Видите, Норвегия. Это Норвегия. Я хочу разыграть между вами это предложение. За 100 очков. Я вам закину на ак. Поэтому с вас подписка, лайк, крутой коммент. И добавить ролик в плейлист. Все эти условия я буду проверять. Так, давайте посмотрим. 130 скорости у этого легендарного правого вингера. 112 удар и ловкость 116. Вообще отличный чувак. Отличный. Ну, не надо сказать, что игрок месяца, мне кажется, он не заслуживает. Я обязательно, кстати, сниму видос, как я заберу награду. Ну, в этом турнире, там же дают награды. Этого мы не заберем точно. Чувака на следующих может заберем. Давайте начнем играть в турнир. Все, 100% загрузилось. И все. Хоть бы он слабый, 101. Да. Он не сильный. Не буду оскорблять соперника. Нормальный, 110. На 170, у него 160. Это практически одинаковые. Главное, реализация. Кстати, вы помните, у меня недавно уже было 101. Хотя, я, наверное, тогда еще не снимал гол, кстати. Кстати, вы помните этот логотип на футбольного Мороза? Его же вроде не было. Кстати, если вы задаете вопрос, сколько я уже играю в Mobile, скажу, 2,5 года. 2,5. Вы сейчас видели, да? Тем более мне всего 9 лет. Ух, и какой, давай. 10, забил. Красавчик. И ударчик попал, все. Типа Бравл Старс выйдет скоро новый боец. Даже может быть не один, там вообще какие-то куча предположений. Ничего не понятно по Бравлу. Что за обновление, выйдет оно или нет. Про бойцов осуждать. В общем, ничего не понятно. Просто ничего. Пацаны. Бравлу я ничего не знаю. О, забили. Ролика постараюсь завершить клевое, если получится. Победа в турнире. Топ. Победа в турнире. Вообще нормально? О, у нас уже один игрок. Есть, видите, один игрок уже. Глобальный топ. Давайте посмотрим. Тут может быть БП, Серж Роберто, Рибери. Вы издеваетесь? Торс Майк Фельничин? Да. Рибери, кстати, думал, что там другой игрок. Тай, Ботенг, Пауэт, Джулиан Матта, Уилсон. Бла-бла-бла. Ну, в общем, понимаете, это время имена я не прочитаю в жизни. Перес, Рауль, Мате, бла-бла-бла. В общем, такие игроки присутствуют. Не знаю, что вам. Давайте зайдем на рынок и кого-нибудь продадим. И... понятно. Кстати, Куба. Куба стоит тоже где-то. Так, ладно. Пусть летают. Пусть летят. Лети. Ты. Вы видели, что произошло?
Так что закинул 93. Да. Так что закину, сейчас продастся второй. И, блин, что я зашел в магазин? Думаю, можно заканчивать ролик. Всем удачи и всем пока.